Друзья, всем привет! Сегодня будем готовить напиток, который мама нам в детстве давала как лекарство от кашля, а сегодня его подают как изысканный десерт. Называется он гоголь-моголь. Приготовим его сегодня с медом и апельсиновым соком. Из апельсина отожмем сок. Нам нужно его 2 столовых ложки. Белок одного яйца поместить в миску и взбить его при помощи миксера в пену. Взбивать 40 секунд. Как только увидели, что появилась такая устойчивая пена, всыпаем сахар. Продолжаем взбивать до пиков. Вот уже через минуту можно видеть, что белки у нас взбились. Отставляем пока миску в сторонку. В чашу поместить желток, 2 столовых ложки апельсинового сока, выложить мед и вылить молоко. Взбить смесь при помощи миксера. Полученную смесь разлить в стаканы. Сверху выложить взбитый белок. Сверху посыпать молотой корицей. Подавать такой гоголь-моголь следует охлажденным. Друзья, если вам понравился рецепт гоголя-моголя, напишите об этом в комментариях, и я расскажу вам в следующий раз о других вариантах приготовления. Их на самом деле много. А сегодня спасибо за просмотр, благодарю за лайки и подписку.